Саяногорске продолжается отлов бродячих собак. Сейчас этой проблемой у нас занимается специальный подрядчик, сообщают специалисты комбината по благоустройству. По правилам, необходимо было сначала провести конкурс на определение поставщика таких услуг. Желающих работать в этой сфере в Хакасии оказалось очень мало. Кроме того, организация, которая может заниматься отловом, должна иметь специальную лицензию на этот вид деятельности. Но конкурс состоялся, и специальная организация с апреля занимается этой проблемой, говорит руководитель КБО Руслан Чуприн. Деньги на это есть. Освоили мы где-то уже 40% выделенных средств. Думаю, за лето мы освоим 100%. Ну и там дальше рассматриваются вопросы, чтобы у нас выделение денег не приостанавливалось на эту деятельность. То есть лимиты будут рассматриваться и дальше до конца года. То есть эта работа ведется. И то, что там сложность какая, вот собака, поступила жалоба, да, увидели там собаку в районе Фока, или там 3 собаки, или стаю собак. Мы ставим акценты именно перво-наперво по обращениям граждан. Там, где очаги вот этих происходят, появление собак, туда отправляем сразу этих работников, которые на нас работают, поставщиков услуг. Они отрабатывают эти районы. Но вот сегодня там собака есть, а завтра она уже не в районе Фока, а где-нибудь в частном секторе. Послезавтра. То есть они не сидят, не привязаны к определенным местам. Поэтому есть свои сложности в этом вопросе. По словам Руслана Чуприна, несмотря на сложности, проблема будет решаться, и уже есть результаты. В этом году уже отловлено бродячих собак почти столько же, сколько за весь прошлый год. Прошлый год у нас было отловлено 105 особей за весь год. На сегодняшний день у нас 95 особей. То есть у нас еще полгода впереди, тенденция видна, да, на прогрессию.